Такой вот садик я собрал, и он довольно-таки геморройный. Его надо начинать слева направо, вот этот вот. Из-за этого замка, особенно вот такой штучки, где вот сюда вот вставлять практически нереально. Поэтому я изобрел, ну, не знаю, не изобрел, а сделал вот такой, ну, из профиля цегнул такой-то уголок. И я снизу, например, вот так он прикрученный, я вот здесь цепляю этот замок, поднимаю и защелкиваю вот эту панель, когда она у меня вот так вот ставится, потому что она так не вставляется, ее надо заводить, и все.